Здравствуйте, дорогие друзья. Приехал на дачу проверить своих пчел. Проверил всех стетоскопом. Все хорошо. Все активно отзываются на щелчок. Сейчас хочу проверить вот температуру. Например, в одном избранном улье. Погода стоит примерно минус 17 сейчас. Вот я засуну. Так. Проверим температуру, пока она меряется. Краткий обзор. Синицы уже не одолевают меня. Вот как вот в прошлый раз я ездил 2 недели назад. Было 500 штук синиц тут. А сейчас ни одной. Одна-две пролетают мимо. Им нету доступа до литков. Кстати, передаю привет Виталию с Украины. Канал «Пчеловодство и природа». Тебе привет. Я по твоему методу тоже проверял пчел. Дыхание пчел видно на литках. Изморозь такая небольшая. Вот, передаю тебе привет. Все хорошо. У нас в Беларуси минус 17. Такая сухая погода стоит. Я бы не сказал, что она такая влажная. Все-таки температура дает знать о себе. Так, температура почему-то показывает 3 градуса. 3 градуса показывает в улье. Наверное, я недалеко засунул просто. Там упирается. Тут получается у меня холодный занос. Упирается. Да, не проверить. Не проверить. Так. Например, вот в этот улей, если попробовать. Так. Вот так вот. Пчелы жужжат активно, то есть как бы все живые, там все нормально. Но показывает вот минус 6 градусов. Минус 6. Полезла вверх. Минус 5. Минус 3. 0. Ну, я думаю, я некорректно буду мерить. Мерить надо конкретно в клуб. А чтобы клуб померить, надо открывать. Открывать я не хочу. Тут полметра шапка получается. Полметра шапка снега. Поэтому мерить я так не буду. В общем, неудача увенчалась у меня померить температуру внутри улья. Ну, видно, мерить надо, да, внутрь засовывать, внутрь неохота ничего разбортировать, снимать и так далее. В общем, всем хорошей зимовки пчеловодам, хорошим друзьям, в общем, всем людям, у кого есть пчелы, кто держит, всем хорошей зимовки, независимо от того, какие породы держат, где держат и так далее. Всем удачи! Минус 17 на улице. Класс. Зимует мой виноградник. Вот я счищал. О, у соседки капец теплицы. Елки-палки. Убирали у меня. Все, завалилась теплица. Вот верх теплицы. И вот как она завалилась. Видите? Все поломалось полностью.
Сколько я счищал, бесполезно. Это уже плохие, получается, доски, рейки. Так. Пройдемся вдоль виноградника. Жду не дождусь весны, когда можно будет уже что-то делать, копать. Вот. Тут надеюсь сделать вторую теплицу к ней, вторую букву Г. И будет полноценная тепличка для винограда. Еще можно посадить сортов 20, наверное. Очень хочу быстрее начать работу. Да, снега много в этом году выпало, нормально. Очень доволен. Вот так, смотрите. Сколько снега. Я думаю, полметра точно выпало. Тут полметра точно выпало. Деревья все в снегу. Все укрыто, все тепло всем растениям, растюхам. Все класс. Всем, ребята, привет моим подписчикам. Передаю привет в мою группу «Сад, огород, дом, дача». Всем модераторам. Девочки, спасибо за вашу работу. Всем, кто в моей группе находится. В общем, всем большой дружественный привет. Всем здоровья. Всем здоровья и всего-всего вам хорошего, ребята.